Всем привет, ребятки, и вы на канале Девушки Шиновской. Снимаем видео, показываем наклеить один растишка. Сейчас мы будем делать новое приветствие. И хотите, покажу какое. У нас скоро школа, и у нас будет вот такой звоночек маленький. И вы видите, что у меня покрашены волосы цветными руками. Сейчас мы первую наклейку покажем вам. Морская зирка. Морская зирка. Растишка. Вот эта растишка и написано. Морські красоті не вміють плавати, хоч вони ходять по. Короче, морская зирка. У меня есть еще такие наклейки. Морская зирка, растишка. Локо, моко. Ай. Локо-моко. Это локо-моко, йогурт. Я его вчера ела. Вот это локо-моко. И там ничего за ним не написано. Это даже лучше, чем растишка, йогурт. Локо-моко. Попробуйте, он очень вкусный. Так, намалеванный такой бегемотик. И там написано как Facebook. И еще одна растишка Дино. Дино. Сейчас покажем. Дино. Растишка. Написано той, хто пірнає глибоко, називається дайвером. Він як рибка. У кого є Дино? Акула ці. Акула ці зубастики можуть довго жити. Без круто. Вони можуть довго жити без їжі. Круто дуже. Акула. Клас. Так, дельфін. Дельфін что-то на нашей планете. Да, дельфин уродливейший на нашей планете. Классно очень. Рыба-клоун. Вот, написано, цю кольорову рибку помічають усі. І хижаки також. Ну, конечно. И, конечно же, наши любимый краб. И тут написано краб. Знаешь, что все крабы ходят у костюма. У костюма? Хіба? З ніг до голови вони вкривають панцирами. Коли краб виростає, він міняє костюм. Нема куртки. Ладно, краб. І один Дино. Дино.
Морская зірка. Я это уже читала. Рыба ежак. Рыба ежак від страху риба ежак надувається, мов повітряна кулька. Наш любимый кальмарчик. Так, сейчас прочитаємо. Скільки рук ти бачиш у цієї тварини? Ха, їх у неї немає. Це все не рука, а щупальці. Вот такой и тут сзади написано. У кого есть? Кто любит кальмар? Я. Еще одна морская зірка. И еще одна летучая рыба. Она летает. Там ця малеча нам чуть квітлива. Не знаю, что такое. Короче, очень классная рыбка. Сейчас я раскладу их и посчитаем, сколько у меня этих наклеек. Я быстренько раскладаю. И, ребятки, мы сейчас покажем. Первое. Локомоко. 1. 2. 3. Дино. 4. Дельфин. Акула 5. Краб 6. 7 клоун рыба. Морская зірка 8. 9 рыба ежак. Кальмар 10. 11 морская зірка. Дина 12. И 13 летучая рыба. У меня их 13. Сейчас мы считаем. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, да, 13. Растишек, значит, я съела больше 13, потому что у меня отдельно все наклейки. Кому понравилась моя новая прическа, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Не забудьте про колокольчик. Вот такой колокольчик. Не забудьте поставить колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. И всем пока! Пока-пока! Люблю вас.